Прости, я пыталась уговорить Дейзи. Джорджа, умоляю. Я буду просто очуметь, каким классным соседом. Знаешь, какие я пироги с ежевикой пеку? Закачаешься? Да от тебя так несет перегаром, уже качаюсь. Я бы мог охранять дом, как сторожевой пес. Серьезно, Мейсон, заведи себе зубную щетку. Зачем? Я теперь буду дикарем жить. Древний охотничий инстинкт. Стой, ты умер во сколько? В 27? Да, но на деле я рожден для жизни в джунглях. Я бы тоже так мог. Ну, насколько я помню, с уличными продажами у тебя обстоит хреново. Да ладно, он молодец, но я бы тоже так мог. Он, знаешь ли, классный и петь умеет. Да и я классный. Джорджа, ты же могла вложить этот бакс в фонд «Вольный Мейсон». Вольный масон? Каменщик хренов. И что? Здорово играешь. Спасибо. Работаешь рядом? Ну, типа того. Я в разных местах работаю, повсюду. А ты, видимо, работаешь тут. Из Нью-Йорка переехал. На Манхэттене играл. Потрясающе. Да нет, я там играл в подземке. На воздухе здорово, а там целый год в метро играл. Тут чувствуешь себя живым. Ну вот и наслаждайся, пока можешь. Ладно. Так, рад был познакомиться, рок-братан. Живи в том же духе, живи в том же темпе, умри молодым. Покрасуйся в гробу, вот четвертак, голос супер, пока. Пока. Мейсон, за мной, между прочим, пианист ухаживал. Такой момент. Важно не затянуть, а то испортишь. И я деньги у него спер. Мейсон, это он уже понял. Трудно, наверное, выжить. Ну, главное, чтоб не под землей, верно? Да. Наслаждайся, пока можно. Рэй. Да, я обожаю тягать железо, да. Велотренажер, йога. Немного тайбо. Крошка, не хочу хвастать. Но у меня просто тренога. Меня зовут Пит. Мелодия за доллар. А тебя не смущает, что ты на милостыню живешь? Всегда полагался на доброту незнакомых. А я всю жизнь играю Бланш Дюбуа, так что ты меня понимаешь. Да. Что это было? Ну, удачу. С этого момента у тебя все будет хорошо. Да я всю ночь могу. Я просто как зверь, крошка. Да, очень опасен. Я как лось, сезон гона. Кредитка? Тебе уже моя кредитка нужна? Да мы же едва знакомы. Просто разговариваем. Да ты о чем? Я даже штаны не снял. Вот черт! Твою мать! Да нет, нет, не твою, милая! Глядя на твой кленовый лист, с дерева упавший, я сказал себе... Что случилось? Ты что, меня убила? Нет. Я тебя скосила. Ты умер и... Я умер?
Уходи.